Ребята, всем привет! Наконец-то следующее видео у нас будет на канале. Ребята, сегодня видео будет о том, что как сделать так, чтобы не скрипели эти резиночки на двери. То есть вот эти вот они, которые идут, вот они. Купило тепло. И вот эти резиночки начинают потихонечку скрипеть при езде. То есть дверь как-то не вибрирует, а чуть-чуть есть люфтит. Можно сказать, вот эти вот все резиночки, они начинают как бы подскрипывать. То есть неприятно, как будто в машине, дискомфорт вызывают, можно сказать так. Купил я вот такой вот силикон, самый обычный, стоит 70 гривен, я не знаю сколько это в долларах, там, наверное, $3, скорее всего. Самый дешевый брал, мне без разницы какой, абы просто был силикон, спрей, вот такой вот сейчас. Он прям уже идет с этой штучкой, сейчас брызнем, просто попробуем, все, нормально. Хочу сейчас сделать... Знаете что, найти тряпочку, просто тряпочкой протереть вот эти вот все резиночки по двери. И здесь же так же само пройти вдоль вот этой двери. Вот эти вот все резиночки. Так, у меня тут есть тряпочка, вот такая вот. Но скорее всего этим не буду использовать, потому что она чистенькая, мне пойдет еще. Есть у меня такие вот салфетки, как бы я думаю их можно и будет использовать, потому что они как бы не... с этим, как его, друзья, называется, подскажите мне, я скажу вам. Они не спиртовые, а обычные просто салфетки, как бы. Вот сюда я буду сейчас прыскать и протирать. Хотя, может, и на сухую надо. Сейчас посмотрим. Вот у меня есть вот такая вот. Сейчас посмотрим вот сюда. Напырскаем и будем протирать. Но сперва надо пройтись эти все резиночки, я думаю, вот этими вот влажными салфеточками обычно. Можно спиртовые, какие у вас там есть, ну я просто обычно влажные. Если у вас нету влажной салфеточки, то возьмите хотя бы какую-то тряпку сухую, пройдитесь, просто протирайте, чтобы не было там всяких песка и еще что-то. И вот таким вот образом мы начинаем протирать. Сейчас покажу вам, что с салфеткой. Вот такая вот начинает грязная. Тут видно чуть-чуть, что песок на них есть, на этих резиночках. Но может, мне кажется, из-за того, что они просто уже старые, им уже 11 лет, им никто ни разу не менял. Может, они грубеют как-то на солнце. Не знаю, из-за чего эти такие скрипы. Ну, то есть надо вот эти резиночки все вдоль пройти, вдоль двери. Короче, из-под низу. Да, скорее всего, здесь нужно влажные брать салфеточки, друзья. Да, тут надо брать влажные салфетки. Не обязательно спиртовые, а просто протереть хотя бы от песка. Таким же макаром вот и здесь уже по кузову. В этих местах забивается тоже песок, вот есть такой небольшой, если вот так вот. Но не из-за этого скрипит, скрипит именно где-то вверху двери. Ребята, хочу вам показать, какие салфетки стали после того, как почистил. То есть вот такие, видите, грязь, песок и прочее. Итак, мы их выкидываем просто сюда, потом выброшу в мусорку. Берем просто обычную тряпочку. Это у меня специально такая, чтобы можно вымазывать. Нам нужен какой-нибудь кусочек. Ну, вот такой делаем просто, чтобы удобно было. И начинаем его, как бы говорится, смазывать. Вот сюда. Так, летит. Вот так вот. Вот так вот. И начинаем протирать вот эти вот все резиночки. Аккуратненько. Вот как раз четко. И больше скрипа не будет. Я
Друзья, помазал дверь. Теперь думаю, вроде как трогаю и... Ну, такой нету. Я когда была не помазанная, трогал, то есть так толкал, оно скрипело. Сейчас такого нету. Сейчас хочу проехаться, посмотреть, как оно в реальной действительности, работает или не, а потом уже буду выпускать это видео. Если не работает, то этого видео вы не увидите. Ребята, вот такой вот метод, скажем так, дешевый, надежный. Причем бутылочки этой флакончика хватит на все 4 двери без проблем. И еще багажник хватит. И если по вашему желанию, еще и капот хватит сделать. Хочу сказать следующее. Проехал я... Ой, сейчас выйду. Все, не скрипит дверь. Проблем никаких нету. Сейчас еду, кайфую. Не сказать, чтобы она меня сильно тревожила, но противно было, когда едешь, и она ну, короче, подскрипывает. Между прочим, этого флакончика хватает с головой, чтобы сделать все 4 двери, еще багажник и по желанию, если вы хотите, и капот. Ну, хотя, как это возможно, ну ладно. То есть можно еще капот. Ну, вы поняли, этого баллончика 210 миллилитров в нем, его хватает реально с головой. И можете дома двери еще смазать. Такой приятный бонус. А вы напишите, пожалуйста, в комментарии, каким вы способом вот устраняете такие скрипы резины, вот когда солнце же нагревает и начинается вот это все скрипеть, расширяться эти все пластмасски. Будет интересно послушать и почитать. Всем спасибо, до новых встреч, всем пока.